Время. Вот сами видите, сколько времени. 65-я параллель. Сегодня это 29 июня наступило уже. Вот он такой восход солнца. Вон там маковка появилась, совсем маленькая такая маковка. Вон, да. Наслаждайтесь, ловите, дорогие друзья, каждый миг вообще, каждую мелочь ловите, потому что из этого и жизнь складывается. Остановитесь на мгновение, остановите все свои дела, которыми вы заняты в вечном городе своем постоянно, и не замечаете ничего уже вокруг, кроме зарабатывания денег своих. И вечно куда-то спешите, не замечая вот таких вот красот в мелочах. Остановись мгновение. Ты прекрасна просто. И это тот самый случай, когда можно сказать эту знаменитую фразу, я думаю.